Вот я один в вечерний тихий час. Я буду думать лишь о вас, о вас. Открою книгу, но прочту «Она». И вновь душа пьяна и сметена. Я брошусь на скрипучую кровать, подушка жжет. Нет, мне не спать, а ждать. И, крадучись, я подойду к окну, на дымный луг взгляну и на луну. Вот там, у клумб, вы мне сказали «да». О, это «да» со мною навсегда. И вдруг сознание бросит мне в ответ, что вас покорной не было и нет, что ваше «да», ваш трепет у сосны, ваш поцелуй — лишь бред.